Мы каждый год выпускаем 2-3 новых изделия. Вы видите снайперские винтовки наши, причем калибр там достаточно серьезный 12,7. Это позволяет на расстоянии 500 метров пробивать любую бронемашину. И задача с самого начала поставлена была так, чтобы делать не только разработка украинская была, но и материалы только украинские. Здесь во всех наших в видах оружия использованы только отечественные материалы с отечественных предприятий. У нас все разработки за счет оборотных средств завода. Ни одной копейки из госбюджета мы не получили. Но, к сожалению, у нас сегодня есть проблема с рабочими кадрами. ПТО у нас удачно позакрывали все, и сегодня рабочих практически нет. У нас сегодня не хватает только токарей 14 человек. Есть потребность в малярах, фрезеровщиках, во всех рабочих профессиях. И при достаточно хорошей зарплате нету просто людей, физически их нету. Надо учить и сейчас восстанавливать систему профтехобразования. Мы абсолютно конкурентно способны на внешнем рынке. Вот это вот из достижений серьезных. Если мы отправляем наше оружие в 26 стран мира. И мы можем конкурировать и по качеству, и ценовой в ценовом диапазоне с любыми странами, в том числе и с Россией.